Привет, бабушка. Я сейчас буду показывать, откуда сыпется лед. Сейчас я куклу положу. Вот отсюда. Блин. Пальчиком покажи просто. Вот, смотри, вот здесь. Угу. Да. И вот, смотри, видишь? Видишь? Опустилась. Угу. А это внутри. Да. А теперь открой дверцы, чтобы вон это, как его? Покажи, какие там молочко есть там. Ящички, да, там что-то еще есть. Тут, смотри, мороженка. Это фрукты. Угу. Это хлеб. Это разные вкусы молока. И это все скажи, оно все Это маленькое супчик. шевелится, это все можно достать. Да, это можно достать. А Вот, еще смотри. полки стеклянные, да, Я получается? достала. А там сверху ящичек какой-то стеклянный. Вытащи. А это чём там упаковка делают? для льда, это где лед был. Это просто коробка. Это просто коробка прозрачная. А вот это все можно достать. Вот, видишь, шевелится. Круто. И как раз таки вот это яйца. Вот это яйца. Тоже достать можно, да? Да, тоже достать можно. Только тяжело можно достать. Каждое отдельно, да, яичко можно достать? Да. А, отдельно нет. А, они Отдельно вместе, я да, не склеены? знаю. Да, они А внизу шкафчики выдвигаются, вон те нижние? да, выдвигаются. Покажи. Давай закрой вверх. Сверху закрой. Ну ладно, вот здесь валяется. Теперь шкафчики. А видишь? Ух Видишь? ты. Там Там пицца капуста, еще. Пицца морковка, что-то там еще, да? еще. Да, там пироженки всякие. Смотри, пицца. Ага. А Пиццка. покажи, что с верхних ящиков. Верхних ящиков. Сейчас. 2 штуки вот эти. Это кошачья еда, чтобы... Паштет, кота еда. Это для нее еда. А, у тебя еще котенок же есть. Вот он. Да, вот он. Вот он. Он в зале возле кресла сидит. Да. Что там еще есть справа в шкафчике? Сейчас покажу. А Это здесь мороженое и Лёд. еще лед. Да. Всё понятно. Это просто не вмещается там в коробочку, Ну, всё. вот поэтому сюда положили. Сюда положили. Пока, баб.